Всем привет! Вы на канале Даша Свит. И сегодня мы будем делать вот таких вот милых котиков. Таких милашек. И для этого нам нужно квадратный листик бумаги. Мы загибаем его примерно где-то в треть. Вот так. Загибнули. Хорошенько все прогладили. Дальше сгибаем это все пополам. Так, сгибаем. Далее разворачиваем. И дальше мы формируем ушко нашего котика. Вот такое ушко. Мы берем уголочек и затягиваем в диагональ. Вот таким образом. И так делаем второе ухо. И так делаем второе ушко. У нас уже дальше мы вот этот уголочек поднимаем вот к этой линии наверх. Вот. И огибаем его назад. Под мордочку. Офля. Под мордочку. Так, давайте. Загибнули. Тут же есть место для мордочки нашей. Переворачиваем наш листик и сгибаем ушко пополам. То есть, сейчас, вот так вот сгибаем его, чтобы здесь, ничего страшного, если одна линия заходит на другую. Так, одно ушко и формируем второе. Делаем еще один. Вот что может произойти, если немножко сильно подтянуть. Ладно, ребята, сейчас опять будем делать сначала. Опять беру новый ваш листик. Можно любого цвета. Я не говорю, что прям точно какого цвета нужно. Я как бы делаю белого. Мне нравятся белые котики. Я белый делаю. Вам нравятся, может быть, какие-то серенькие или фиолетовенькие. Так. Приступим опять. Сгибаем опять треть. Раз. Пополам. Пополам. Формируем ушко. Далее наш уголочек загибаем вперед, затем под ушко. Раз. Затем переворачиваем нашу картину и складываем. Раз. Так, далее согинаем второй, точно так же. Раз. Загнул. Переворачиваем нашу конструкцию.
инструкцию. Такие ушки получились. Вот здесь переворачиваем его. И здесь образуем вот такую стрелочку. Сгинаем линию нашу к линии. Вот. Вот такая стрелочка. Дальше рисуем вот тут вот мордочку нашему котенку. Можно любую машинку. Я нарисовала так, пример. Дальше вот здесь можете писать записку или вставить бумажечку в конвертик. Дальше нам осталось только загибнуть вот это в кармашек. Загибаем. Так, и загибаем. Еще. Опля. Сейчас тут еще разок. Опля. Так. Так, держим, чтобы оно больше загнулось. Вот. Можно, как вы хотите. Загнуть до конца, не до конца. И я загнула вот так, примерно. Здесь меньше загнула, здесь больше загнула. Вот такие разные они все. Есть маленькие котики, есть большие котики. Вот такие милые котята у нас с вами получились. И все они с разными мордашками. Можно с помощью этих написать записку кому-то или отправить как бы в общем, подарочек такой. Очень мило. А если вы хотите их соединить, чтобы были они вот так, тогда вам нужно будет это уже все склеивать. То есть вот тут намазывать клеем, вернее, сзади намазывать клей и вот сюда. Раз, положить в кармашек и заклеить. Тогда будет выглядывать только глазик. А если так, вы только краешек вот этот намажьте клеем и приклеите сюда. Оп, получится вот так. И все милые котята будут у вас всегда. То есть вы можете, но вы уже не сможете вот это вот распрямлять. Вот это сможете. Ну, в общем, не важно. Если вам понравилось это видео с вот такими вот милыми котятками, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!